Здравствуйте, дорогие мои девочки и мальчики, дорогие мои рукодельницы. И сегодня у меня будет видео об СП «Изумрудный город». Все уже, наверное, наслышаны. Я буду снимать каждую часть, а выпускать уже буду ближе к финалу самого СП. Итак, сегодня у нас первая часть СП «Изумрудный город» от магазина «Совиный лес». Схемка находится у нас в бесплатном доступе, поэтому, я думаю, могу ее показывать. И на сегодняшний день дан вот такой вот небольшой фрагментик. Это у нас Элли, Ураган, Татошка, и вот домиком Элли придавила злую колдунью. Значит, Совиный лес у нас дал возможные размеры, кто на чем будет вышивать. У меня, скорее всего, вот специально сохранила бумажку и куда-то уже посеяла, поэтому вспомню. У меня будет, скорее всего, 30 на 30 сантиметров, потому что вышиваю я на укромерке оливкового цвета. Очень хорошо разработана схема, и тут у нас 16 цветов. Все они, как видите, подписаны. И разработчица очень хорошо сделала, что тут и в DMC, и в Гамме, и в Кирово. И также есть нитки ручного окрашивания от самого Совиного леса. Ну что ж, не буду тянуть. Так, первая часть у нас называется «Ураган». Все у меня находится в такой коробочке. Я решила сначала, когда не схему еще, а объявили об этом СП, просто давали, скажем так, ключ 16 цветов, да, вы видите, тут белый, фиолетовый, там красный, синий. Я сначала все цвета вроде как собрала, но когда дали первую часть схемы, у меня заиграла фантазия, собственно говоря. И поэтому я решила, что как будут давать кусочек схемы, я буду в отдельную коробочку собирать именно те ниточки, те цвета, которые я считаю нужным для этого фрагментика. И быстренько все это отшивать. Так, блокнотик, вот в нем я все записываю. Так, сейчас я, кстати, скажу. Я вам не сказала. Размер будет 165 на 165 крестиков. Все вот я тут записала себе. Так, вот нашла. Думаю, куда я его положила. Вот. Покупала в Мир вышивки укромерку оливкового цвета. Все. Нашелся листочек. Здесь у меня такая кошечка. Тоже в изумрудных цветах, помощница. Игольница. Резачки. Все, нитковдеватель. И вот куча разных всяких цветов, оттенков. Давайте я вам сразу покажу работу. Вот такая вот у меня получилась красота. Первый размер, первый фрагмент. Очень все классно. Притом, так, сейчас я покажу. Очень интересно придумали тоже, что вы ноги, руки
лицо можете вышить как крестом, так и петитом. Я попыталась башмачки вышить петитом, но, может быть, это серебряная ниточка. Мне не очень понравилось, как ложится, и поэтому я от этой идеи отказалась. И, собственно говоря, и лицо, и руки, и ножки я решила вышивать крестом. Не буду ничего мудрить. А теперь давайте по ниточкам. Итак, значит, что у нас в первом фрагменте? Ну, понятно, что белый и черный, да. Татошка вот у нас тут. Глазик я ему сделала коричневый. Значит, понятно, что башмачки у нас серебряные. И здесь вот я не знаю, что это. Какой-то, может быть, волшебный такой, не знаю, отблеск или что. Я решила добавить сюда еще золотистую ниточку. Сам я этот фрагмент, так, найду сейчас, вышивала вот такой вот меланжевой ниточкой от фирмы Gamma. Притом она у меня также пошла на вот хвостики, косички и чуть-чуть на платье. Так, вот здесь вот вышивала меланжевыми ниточками, но у меня получился здесь темный кусочек. Не знаю, наверное, оставлю, не буду я его переделывать, но в дальнейшем, если буду использовать эту ниточку, все-таки буду отрезать светлее. Так, значит, где? Корзинка и волосы у меня просто обычная коричневая ниточка от ПНК. Я не знаю, к сожалению, какой номер. Я не очень придерживалась ключа, который дан. Еще раз говорю, просто по наитию. Так, ураган. Вот такой вот мультиколор. Это DMC. Тут разные всякие. Тут и светло-коричневый, переходящий в какой-то серенький. И фиолетовый, и голубой. И немножко желтоватого такого. Ну, то есть такой волшебный действительно ураган у меня получился. Так, сам домик коричневым меланжем я вышивала от фирмы Gamma. А на дверь и на крышу у меня пошел вот такой вот темненький, но очень тоже симпатичный мультиколор от DMC. Тут не черный, а такой темно-темно-фиолетовый, переходящий в такой фиолетовый, коричневый, красноватый, кирпичный. Мне очень понравилось, как получилось. Так, ну, немножко прям красного пошло на ротик. На лицо, ручки, ножки тоже ПНК цельного взяла я такого цвета. Так, ну и, по-моему, последний у нас, да, идет. Да, последний цвет, непосредственно самый. Это дорожка вот из желтого кирпича, меланжевый, от фирмы Gamma. Ну что ж, буду ждать я вторую часть. СП у нас продлится. Так, сейчас я где-то записала. Так, с 31 марта и по 27 октября. И 11 частей будет, соответственно. Ну и вот буду вам записывать по каждой части. Ну а всем, кто досмотрел меня до конца, огромное спасибо. Всем удачи. Пока-пока. Александр Волков. Волшебник изумрудного города. Ураган. Среди обширной канзасской степи
жила девочка Элли. Ее отец, фермер Джон, целый день работал в поле. Мать Анна хлопотала по хозяйству. Жили они в небольшом фургоне, снятом с колес и поставленном на землю. Обстановка домика была бедна. Железная печка, шкаф, стол, 3 стула и 2 кровати. Рядом с домом у самой двери был выкопан ураганный погреб. В погребе семья отсиживалась во время бурь. Степные ураганы не раз опрокидывали легонькое жилище фермера Джона, но Джон не унывал. Когда утихал ветер, он поднимал домик, печка и кровати ставились на места, Элли собирала с пола оловянные тарелки и кружки, и все было в порядке до нового урагана. До самого горизонта расстилалась ровная, как скатерть, степь. Кое-где виднелись такие же бедные домики, как и домик Джона. Вокруг них были пашни, где фермеры сеяли пшеницу и кукурузу. Элли хорошо знала всех соседей на 3 мили кругом. На западе проживал дядя Роберт с сыновьями Бобом и Диком. В домике на севере жил старый Рольф. Он делал детям чудесные ветряные мельницы. Широкая степь не казалась Элли унылой, ведь это была ее родина. Элли не знала никаких других мест. Горы и леса она видела только на картинках, и они не манили ее, быть может, потому, что в дешевых Эллиных книжках были нарисованы плохо. Когда Элли становилось скучно, она звала веселого песика Татошку и отправлялась навестить Дика и Боба или шла к дедушке Рольфу, от которого никогда не возвращалась без самодельной игрушки. Татошка с лаем прыгал по степи, гонялся за воронами и был бесконечно доволен и собой, и своей маленькой хозяйкой. У Татошки была черная шерсть, остренькие ушки и маленькие забавно блестевшие глазки. Татошка никогда не скучал и мог играть с девочкой целый день. У Элли было много забот. Она помогала матери по хозяйству, а отец учил ее читать, писать и считать, потому что школа находилась далеко, а девочка была еще слишком мала, чтобы ходить туда каждый день. Однажды летним вечером Элли сидела на крыльце и читала вслух сказку. Анна стирала белье. И тогда сильный и могучий богатырь Арнаульф увидел волшебника ростом с башню, нараспев читала Элли, водя пальцем по строкам. Изо рта и ноздрей волшебника вылетал огонь. «Мамочка», — спросила Элли, отрываясь от книги, «а теперь волшебники есть?» Нет, моя дорогая, жили волшебники в прежние времена, а потом перевелись. Да и к чему они? И без них хлопот довольно. Элли смешно наморщила нос. «А все-таки без волшебников скучно. Если бы я вдруг сделалась королевой, то обязательно приказала бы, чтобы в каждом городе и в каждой деревне был волшебник, и чтобы он совершал для детей всякие чудеса». «Какие же, например?» — улыбаясь, спросила мать. «Ну, какие? Вот чтобы каждая девочка и каждый мальчик, просыпаясь утром, находили под подушкой большой сладкий пряник. Или...» Элли с укором посмотрела на свои грубые поношенные башмаки. «Или чтобы у всех детей были хорошенькие легкие туфельки». «Туфельки ты и без волшебника получишь», — возразила Анна. «Поедешь с папой на ярмарку, он и купит». Пока девочка разговаривала с матерью, погода начала портиться. Как раз в это самое время в далекой стране за высокими горами колдовала в угрюмой глубокой пещере злая волшебница Гингема. Страшно было в пещере Гингемы. Там под потолком висело чучело огромного крокодила. На высоких шестах сидели большие филины, и с потолка свешивались связки сушеных мышей, привязанных к веревочкам за хвостики, как луковки. Длинная толстая змея обвивалась вокруг столба и равномерно качала плоской головой. И много еще всяких странных и жутких вещей было в обширной пещере Гингемы. В большом закопченном котле Гингема варила волшебное зелье. Она бросала в котел мышей, отрывая одну за другой от связки.
«Куда это подевались змеиные головы?» — злобно ворчала Гингема. «Не все же я съела за завтраком». Вот они в зеленом горшке. Ну, теперь зелье выйдет на славу. Достанется же этим проклятым людям. Ух, ненавижу я их. Расселились по свету, осушили болото, вырубили чащи, всех лягушек вывели, змей уничтожают. Ничего вкусного на земле не осталось. Разве только червячком да паучком полакомишься. Гингема погрозила в пространство костлявым и сохшим кулаком и стала бросать в котел змеиные головы. Ух, ненавистные люди! Вот и готово мое зелье на погибель вам. Окроплю леса и поля, и поднимется буря, какой еще на свете не бывало. Гингема подхватила котел за ушки и с усилием вытащила его из пещеры. Она опустила в котел большое помело и стала расплескивать вокруг свое варево. Разразись, ураган, лети по свету, как бешеный зверь. Рви, ломай, круши, опрокидывай дома, поднимай на воздух. Сусака, масака, лема, рема, гемма, бурида, фурида, сема, пема, фема. Она выкрикивала волшебные слова и брызгала вокруг растрепанным помелом. И небо омрачалось. Собирались тучи, начинал свистеть ветер, вдали блестели молнии. «Круши, рви, ломай!» — дико вопила колдунья. «Сусака, масака, бурида, фурида! Уничтожай, ураган, людей, животных и птиц! Только лягушечек, мышек, змеек, паучков не трогай, ураган! Пусть они по всему свету размножаются на радость мне, могучей волшебнице Гингеме! Бурида, фурида, сусака, масака!» И вихрь завывал все сильнее и сильней. Сверкали молнии, оглушительно грохотал гром. Гингема в диком восторге кружилась на месте, и ветер развивал полы ее длинной мантии. Вызванный волшебством Гингемы ураган донесся до Канзаса и с каждой минутой приближался к домику Джона. Вдали у горизонта сгущались тучи, поблескивали молнии. Татошка беспокойно бегал, задрав голову, и задорно лаял на тучи, которые быстро мчались по небу. «Ой, Татошка, какой ты смешной!» — сказала Элли. «Пугаешь тучи, а ведь сам трусишь!» Песик и в самом деле очень боялся гроз. Он их уже немало видел за свою недолгую жизнь. Анна забеспокоилась. «Заболталась я с тобой, дочка. А ведь смотри-ка, надвигается самый настоящий ураган». Вот уже ясно стал слышен грозный гул ветра. Пшеница на поле прилегла к земле, и по ней, как по реке, прокатились волны. Прибежал с поля взволнованный фермер Джон. «Буря идет! Страшная буря!» — закричал он. «Прячьтесь скорее в погреб, а я побегу и загоню скот в сарай!» Анна бросилась к погребу, откинула крышку. «Элли, Элли, скорей сюда!» — кричала она. Но Татошка, перепуганный ревом бури и беспрестанными раскатами грома, убежал в домик и спрятался там под кровать, в самый дальний угол. Элли не хотела оставить своего любимца одного и бросилась за ним в фургон. И в это время случилась удивительная вещь. Домик повернулся 2 или 3 раза, как карусель. Он оказался в самой середине урагана. Вихрь закружил его, поднял вверх и понес по воздуху. В двери фургона показалась испуганная Элли с Татошкой на руках. Что делать? Спрыгнуть на землю? Но было уже поздно. Домик летел высоко над землей. Ветер трепал волосы Анны. Она стояла возле погреба, протягивала вверх руки и отчаянно кричала. Прибежал из сарая фермер Джон и бросился к тому месту, где стоял фургон. Осиротевшие мать и отец долго смотрели в темное небо, поминутно освещаемое блеском молний. Ураган все бушевал, и домик, покачиваясь, несся по воздуху. Татошка, потрясенный тем, что творилось вокруг, бегал по темной комнате с испуганным лаем. Элли, растерянная, сидела на полу, схватившись руками за голову.
Она чувствовала себя очень одинокой. Ветер гудел так, что оглушал ее. Ей казалось, что домик вот-вот упадет и разобьется. Но время шло, а домик все еще летел. Элли вскарабкалась на кровать и легла, прижав к себе Татошку. Под гул ветра, плавно качавшего домик, Элли крепко заснула. Элли в удивительной стране живунов. Элли проснулась от того, что песик лизал ее лицо горячим мокрым язычком и скулил. Сначала ей показалось, что она видела удивительный сон, и Элли уже собиралась рассказать о нем матери. Но, увидев опрокинутые стулья, валявшуюся на полу печку, Элли поняла, что все было наяву. Девочка спрыгнула с постели, домик не двигался, солнце ярко светило в окно. Элли подбежала к двери, распахнула ее и вскрикнула от удивления. Ураган занес домик в страну необычайной красоты. Вокруг расстилалась зеленая лужайка, по краям ее росли деревья со спелыми сочными плодами. На полянках виднелись клумбы красивых розовых, белых и голубых цветов. В воздухе порхали крошечные птицы, сверкавшие своим ярким оперением. На ветках деревьев сидели золотисто-зеленые и красногрудые попугаи и кричали высокими странными голосами. Невдалеке журчал прозрачный поток. В воде резвились серебристые рыбки. Пока девочка нерешительно стояла на пороге, из-за деревьев появились самые забавные и милые человечки, каких только можно вообразить. Мужчины, одетые в голубые бархатные кафтаны и узкие панталоны, ростом были не выше Элли. На ногах у них блестели голубые ботфорты с отворотами. Но больше всего Элли понравились остроконечные шляпы. Их верхушки украшали хрустальные шарики, а под широкими полями нежно звенели маленькие бубенчики. Старая женщина в белой мантии важно выступала впереди 3 мужчин. На остроконечной шляпе ее и на мантии сверкали крошечные звездочки. Седые волосы старушки падали ей на плечи. Вдали за плодовыми деревьями виднелась целая толпа маленьких мужчин и женщин. Они стояли, перешептываясь и переглядываясь, но не решались подойти поближе. Подойдя к девочке, эти робкие маленькие люди приветливо и несколько боязливо улыбнулись Элли, но старушка смотрела на Элли с явным недоумением. 3 мужчин дружно двинулись вперед и разом сняли шляпы. «Динь-динь-динь!» — прозвенели бубенчики. Элли заметила, что челюсти маленьких мужчин беспрестанно двигались, как будто что-то пережевывая. Старушка обратилась к Элли. «Скажи мне, как ты очутилась в стране живунов, милое дитя?» «Меня принес сюда ураган в этом домике», — робко ответила Элли. «Странно, очень странно», — покачала головой старушка. «Сейчас ты поймешь мое недоумение. Дело было так. Я узнала, что злая волшебница Гингема выжила из ума и захотела погубить человеческий род и населить землю крысами и змеями. И мне пришлось употребить все мое волшебное искусство». «Как, сударыня?» — со страхом воскликнула Элли. «Вы волшебница? А как же мама говорила мне, что теперь нет волшебников?» «Где живет твоя мама?» «В Канзасе». «Никогда не слыхала такого названия», — сказала волшебница, поджав губы. «Но что бы ни говорила твоя мама, в этой стране живут волшебники и мудрецы. Нас здесь было 4 волшебницы. 2 из нас, волшебница желтой страны, это я, Велина, и волшебница розовой страны Стелла, добрые, а волшебница голубой страны Гингема и волшебница фиолетовой страны Бастинда очень злые. Твой домик раздавил Гингему, и теперь осталась только одна злая волшебница в нашей стране.
Элли была изумлена. Как могла уничтожить злую волшебницу она, маленькая девочка, не убившая в своей жизни даже воробья? Элли сказала: Вы, конечно, ошибаетесь. Я никого не убивала. «Я тебя в этом и не виню», — спокойно возразила волшебница Велина. «Ведь это я, чтобы спасти людей от беды, лишила ураган разрушительной силы и позволила ему захватить только один домик, чтобы сбросить его на голову коварной Гингемы, потому что вычитала в моей волшебной книге, что он всегда пустует в бурю». Элли смущенно ответила: Это правда, сударыня. Во время урагана мы прячемся в погреб, но я побежала в домик за моей собачкой. «Такого безрассудного поступка моя волшебная книга никак не могла предвидеть», — огорчилась волшебница Велина. «Значит, во всем виноват этот маленький зверь». Татошка! Ваф, ваф! С вашего позволения, сударыня, неожиданно вмешался в разговор песик. Да, с грустью признаюсь, это я во всем виноват. «Как? Ты заговорил, Татошка?» — с удивлением вскрикнула Элли. Не знаю, как это получается, Элли, но из этого рта невольно вылетают человеческие слова. «Видишь ли, Элли, — объяснила Велина, — в этой чудесной стране разговаривают не только люди, но и все животные и даже птицы. Посмотри вокруг. Нравится тебе наша страна?» «Она не дурна, сударыня», — ответила Элли. «Но у нас дома лучше. Посмотрели бы вы на наш скотный двор, посмотрели бы вы на нашу пестрянку, сударыня. Нет, я хочу вернуться на родину, к папе и маме». «Вряд ли это возможно», — сказала волшебница. «Наша страна отделена от всего света пустыней и огромными горами, через которые не проходил ни один человек. Боюсь, моя крошка, что тебе придется остаться с нами». Глаза Элли наполнились слезами. Добрые живуны очень огорчились и тоже заплакали, утирая слезы голубыми носовыми платочками. Живуны сняли шляпы и поставили их на землю, чтобы бубенчики своим звоном не мешали им рыдать. «А вы совсем не поможете мне?» — грустно спросила Элли. «Ах да!» — спохватилась Велина. «Я совсем забыла, что моя волшебная книга при мне. Надо посмотреть в нее. Может быть, я там что-нибудь вычитаю полезное для тебя». Велина вынула из складок одежды крошечную книжечку величиной с наперсток. Волшебница подула на нее, и на глазах удивленной и испуганной Элли книга начала расти и превратилась в громадный том. Он был так тяжел, что старушка положила его на большой камень. Велина смотрела на листы книги, и они переворачивались под ее взглядом. «Нашла! Нашла!» — вскричала волшебница и начала медленно читать. «Бамбара, чуфара, скорики, морики, тураба, фураба, лорики, йорики. Великий волшебник Гудвин вернет домой маленькую девочку, занесенную в его страну ураганом, если она поможет 3 существам добиться исполнения их самых заветных желаний: пикапу, трикапу, батала, матала». Пикапу, трикапу, батала, матала. В священном ужасе повторили живуны. «А кто такой Гудвин?» — спросила Элли. «О, это самый великий мудрец нашей страны», — прошептала старушка. «Он могущественнее всех нас и живет в изумрудном городе». «А он злой или добрый?» «Этого никто не знает. Но ты не бойся. Разыщи 3 существа, исполни их заветные желания, и волшебник изумрудного города поможет тебе вернуться в твою страну». «Где изумрудный город?» — спросила Элли. «Он в центре страны. Великий мудрец и волшебник Гудвин сам построил его и управляет им. Но он окружил себя необычайной таинственностью, и никто не видел его после постройки города, а она закончилась много-много лет назад». «Как же я дойду до изумрудного города?» «Дорога далека. Не везде страна хороша, как здесь. Есть темные леса со страшными зверями,
Есть быстрые реки, переправа через них опасна. «Не пойдете ли вы со мной?» – спросила девочка. «Нет, дитя мое», — ответила Велина. «Я не могу надолго покидать желтую страну. Ты должна идти одна. Дорога в изумрудный город вымощена желтым кирпичом, и ты не заблудишься. Когда придешь к Гудвину, проси у него помощи». «А долго мне придется здесь прожить, сударыня?» – спросила Элли, опустив голову. «Не знаю», — ответила Велина. «Об этом ничего не сказано в моей волшебной книге. Иди, ищи, борись. Я буду время от времени заглядывать в волшебную книгу, чтобы узнать, как идут твои дела. Прощай, моя дорогая». Велина наклонилась к огромной книге, и та тотчас сжалась до размеров наперстка и исчезла в складках мантии. Налетел вихрь, стало темно, и когда мрак рассеялся, Велины уже не было. Волшебница исчезла. Элли и живуны задрожали от страха, и бубенчики на шляпах маленьких людей зазвенели сами собой. Когда все немного успокоилось, самый смелый из живунов, их старшина, обратился к Элли. Могущественная фея, приветствуем тебя в голубой стране. Ты убила злую Гингему и освободила живунов. Элли сказала: «Вы очень любезны, но тут ошибка. Я не фея. И ведь вы же слышали, что мой домик упал на Гингему по приказу волшебницы Велины». Мы этому не верим, упрямо возразил старшина живунов. Мы слышали твой разговор с доброй волшебницей. Ботала-мотала, но мы думаем, что и ты могущественная фея. Ведь только феи могут разъезжать по воздуху в своих домиках. И только фея могла освободить нас от Гингемы, злой волшебницы голубой страны. Гингема много лет правила нами и заставляла нас работать день и ночь. Она заставляла нас работать день и ночь. Хором сказали живуны. Она приказывала нам ловить пауков и летучих мышей, собирать лягушек и пиявок по канавам. Это были ее любимые кушанья. А мы Заплакали живуны. очень боимся пауков и пиявок. «О чем же вы плачете?» – спросила Элли. «Ведь все это прошло». Правда. Живуны дружно рассмеялись, и бубенчики на их шляпах зазвенели. Могущественная госпожа Элли, заговорил старшина, хочешь стать нашей повелительницей вместо Гингемы? Мы уверены, что ты очень добра и не слишком часто станешь нас наказывать. «Нет», — возразила Элли, — «я только маленькая девочка и не гожусь в правительнице страны. Если вы хотите помочь мне, дайте возможность исполнить ваши заветные желания». У нас было единственное желание избавиться от этой злой Гингемы, пикапо-трикапо, но твой домик крак-крак раздавил ее, и у нас больше нет желаний, сказал старшина. «Тогда мне нечего здесь делать. Я пойду искать тех, у кого есть желание. Только вот башмаки у меня уже очень старые и рваные. Они не выдержат долгого пути. Правда, Татошка?» — обратилась Элли к песику. Конечно, не выдержат, согласился Татошка. Но ты не горюй, Элли, я тут неподалеку видел кое-что и помогу тебе. «Ты?» — удивилась девочка. Да, я, с гордостью ответил Татошка и исчез за деревьями. Через минуту он вернулся с красивым серебряным башмачком в зубах и торжественно положил его у ног Элли. На башмачке блестела золотая пряжка. «Откуда ты его взял?» — изумилась Элли. Сейчас расскажу, ответил запыхавшийся песик. Скрылся и вновь вернулся с другим башмачком. «Какая прелесть!» — восхищенно сказала Элли и примерила башмачки. Они как раз пришлись ей по ноге, точно были на нее сшиты. Когда я бегал на разведку, важно начал Татошка, я увидел за деревьями большое черное отверстие в горе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! В ужасе закричали живуны. Ведь это вход в пещеру злой волшебницы Гингемы, и ты осмелился туда войти. А что тут страшного? Ведь Гингема-то умерла, возразил Татошка. Ты, должно быть, тоже волшебник.
Со страхом молвил старшина. Все другие живуны согласно закивали головами, и бубенчики под шляпами дружно зазвенели. Вот там-то, войдя в эту, как вы ее называете, пещеру, я увидел много смешных, странных вещей, но больше всего мне понравились стоявшие у входа башмачки. Какие-то большие птицы со страшными желтыми глазами пытались помешать мне взять башмачки. Но разве Татошка испугается чего-нибудь, когда он хочет услужить своей Элли? «Ах ты мой милый смельчак!» — воскликнула Элли и нежно прижала песика к груди. «В этих башмачках я пройду без устали сколько угодно!» Это очень хорошо, что ты получила башмачки злой Гингемы, перебил ее старший живун. Кажется, в них заключена волшебная сила, потому что Гингема надевала их только в самых важных случаях. Но какая это сила, мы не знаем. И ты все-таки уходишь от нас, милостивая госпожа Элли, со вздохом спросил старшина. Тогда мы принесем тебе что-нибудь поесть на дорогу. Живуны ушли, и Элли осталась одна. Она нашла в домике кусок хлеба и съела его на берегу ручья, запивая прозрачной холодной водой. Затем она стала собираться в далекий путь, а Татошка бегал под деревом и старался схватить сидящего на нижней ветке крикливого пестрого попугая, который все время дразнил его. Элли вышла из фургона, заботливо закрыла дверь и написала на ней мелом «Меня нет дома». Тем временем вернулись живуны. Они натащили столько еды, что Элли хватило бы ее на несколько лет. Здесь были бараны, жареные гуси и утки, корзина с фруктами. Элли со смехом сказала: «Ну куда мне столько, друзья мои?» Она положила в корзинку немного хлеба и фруктов, попрощалась с живунами и смело отправилась в путь с веселым Татошкой. Неподалеку от домика было перепутье. Здесь расходились несколько дорог. Элли выбрала дорогу, вымощенную желтым кирпичом, и бодро зашагала по ней. Солнце сияло, птички пели, и маленькая девочка, заброшенная в удивительную чужую страну, чувствовала себя совсем неплохо. Дорога была огорожена с обеих сторон красивыми голубыми изгородями. За ними начинались возделанные поля. Кое-где виднелись круглые домики. Крыши их были похожи на остроконечные шляпы живунов. На крышах сверкали хрустальные шарики. Домики были выкрашены в голубой цвет. На полях работали маленькие мужчины и женщины. Они снимали шляпы и приветливо кланялись Элли. Ведь теперь каждый живун знал, что девочка в серебряных башмачках освободила их страну от злой волшебницы, опустив свой домик крак-крак прямо ей на голову. Все живуны, которых встречала Элли на пути, с боязливым удивлением смотрели на Татошку и, слыша его лай, затыкали уши. Когда же веселый песик подбегал к кому-нибудь из живунов, тот удирал от него во весь дух. В стране Гудвина совсем не было собак. К вечеру, когда Элли проголодалась и подумывала, где провести ночь, она увидела у дороги большой дом. На лужайке перед домом плясали маленькие мужчины и женщины. Музыканты усердно играли на маленьких скрипках и флейтах. Тут же резвились дети, такие крошечные, что Элли глаза раскрыла от изумления. Они походили на кукол. На террасе были расставлены длинные столы с вазами, полными фруктов, орехов, конфет, вкусных пирогов и больших тортов. Завидев Элли, из толпы танцующих вышел красивый высокий старик. Он был на целый палец выше Элли и с поклоном сказал: «Я и мои друзья празднуем сегодня освобождение нашей страны от злой волшебницы. Осмелюсь ли просить могущественную фею убивающего домика принять участие в нашем пире?» «Почему вы думаете, что я фея?» — спросила Элли. «Ты раздавила злую волшебницу Гингему крак-крак, как пустую яичную скорлупу. На тебе ее волшебные башмачки.
С тобой удивительный зверь, какого мы никогда не видели. И по рассказам наших друзей, он тоже одарен волшебной силой. На это Элли не сумела ничего возразить и пошла за стариком, которого звали Прэм Кокус. Ее встретили как королеву, и бубенчики непрестанно звенели, и были бесконечные танцы, и было съедено великое множество пирожных и выпито бесчисленное количество прохладительного. И весь вечер прошел так весело и приятно, что Элли вспомнила о папе и маме, только засыпая в постели. Утром, после сытного завтрака, она спросила Кокуса: Далеко ли отсюда до изумрудного города? «Не знаю», — задумчиво ответил старик. «Я никогда не бывал там. Лучше держаться подальше от великого Гудвина, особенно если не имеешь к нему важного дела. Да и дорога до изумрудного города длинная и трудная. Тебе придется переходить через темные леса и переправляться через быстрые глубокие реки». Элли немного огорчилась, но она знала, что только великий Гудвин вернет ее в Канзас, и поэтому распрощалась с друзьями и снова отправилась в путь по дороге, вымощенной желтым кирпичом.